Абхазия заинтересована в укреплении отношений с Республикой Беларусь, а Минск может стать нейтральной площадкой для обсуждения проблем по безопасности на Южном Кавказе, заявил на пресс-конференции президент Абхазии Аслан Бжания. Вы знаете о том, что женевские дискуссии у нас, скажем так, в последнее время не проводятся. И, конечно же, Женеву мы уже не можем считать нейтральным местом. А Минск мог бы стать и является нейтральным местом, где могли бы проводить мы дискуссии по безопасности. Это тоже одно из направлений работы, которое нам необходимо продвигать. Ну и взаимодействие в области экономики, развития экономических связей. Кто бы что ни говорил, экономика во многом определяет политику. Были силы, которые не хотели, чтобы состоялась встреча президента Беларуси со мной. Были такие силы, поэтому он приветствовал меня, акцентировал свое внимание на, скажем так, острую реакцию со стороны Грузии. Контакты будут продолжены, они полезны, они принесут огромное количество, как я предполагаю, добрых дел в перспективе. Ну и вы в последнее время видите, насколько сблизились позиции между Белоруссией и Россией. Мы их союзники, мы союзники России, мы хотим быть союзниками для Белоруссии. И в этом ключе нам надо обязательно работать. Следующий вопрос касался вхождения Абхазии в союзное государство. Аслан Бжани отметил, что разговоры на данную тему преждевременны. Нет таких, скажем так, консультаций или целенаправленных переговоров, направленных на вступление в союз. Я бы хотел отметить следующее. Союзное государство, как я это понимаю, это некая надстройка. В союзное государство могут вступить государства, сохраняя свой суверенитет и независимость. Такое союзное государство существует между Белоруссией и Россией. Приглашений официальных мы пока еще не получали, но я думаю, что в перспективе можно было бы рассматривать участие нашего государства в этом союзе. Аслан Бжани напомнил о том, что контакты с Белоруссией были еще до признания России суверенитета Абхазии. Я бы хотел напомнить нашим гражданам, телезрителям, позицию руководителя Белоруссии, когда Абхазии была объявлена эмбарго, экономическая блокада. Вы, наверное, помните о том, что президент Беларуси Лукашенко эту идею не поддержал. Это были его высказывания, то, что Абхазия независимое государство и будет проводить независимый курс, об этом он знает, и я об этом сказал и подтвердил. Вы же не видели всего того, о чем мы там говорили. Он говорил о том, что надо, конечно же, стараться сделать так, чтобы отношения были добрососедские, в том числе с Республикой Грузия. Это известно, что такие отношения, если будут, это хорошо, но на принципах признания независимого абхазского государства. По-другому этого быть не может. И он с этим согласен, и это не было предметом дискуссии или обсуждения, чтобы вы это знали. Журналисты коснулись темы заимствования опыта у Республики Беларусь в сфере экономики и эффективного госуправления. Вы говорили о том, что эффективное государственное управление, экономические процессы, которые происходят в Беларуси, они могут быть примером для Абхазии. Могли бы вы чуть-чуть раскрыть скобки, что вот, на ваш взгляд, действительно может быть активно использовано в Абхазии? Это первый вопрос. И второй, касающийся инвестиционных проектов белорусских, о которых тоже периодически говорят, которые могут быть воплощены здесь, в частности, в Восточной Абхазии. О чем идет речь? Вот как-то и у вас на совещании речь шла о том, что крупный инвестиционный проект будет в Ачимчирском районе. Если можно, чуть подробнее. Спасибо. На что я обратил внимание? Во-первых, больше всего удивило то, что высокие технологии, парк высоких технологий в Беларуси был создан более 10 лет тому назад указом президента. Этот парк сегодня экспортирует IT-продукцию более чем на 2 миллиарда долларов. И около 300 миллионов долларов этой продукции, их программной продукции приобретается Россией. Ну что такое парк высоких технологий? Это специалисты, айтишники, которые имеют, скажем так, комфортные условия для работы. Вот это можно перенять
людям, скажем так, данной профессии нужно, чтобы они имели доступ к интернету, чтобы логистически было удобно приехать, уехать. А с учетом нашего климата, я думаю, что Абхазия в этом смысле будет востребована. Это не вредное производство, это люди, интеллектуалы, которые работают и платят огромную сумму денег в бюджет республики и экспортируют высокотехнологичную продукцию. Этот опыт нам можно и нужно перенять. В апреле 2024 года в селе Кындах начнется строительство санаторно-курортного объекта, в котором будет создано 250 рабочих мест. Абхазия также заинтересована в сотрудничестве с Беларусью в области сельского хозяйства. На пресс-конференции говорили об итогах рабочей поездки главы государства в Москву. Один из ее результатов – договоренность о перетоке электроэнергии до конца марта. Сейчас, в настоящее время, нельзя говорить о том, что в России есть избыток электроэнергии, они поставляют на новые территории. Несмотря на это, они остаются верными своему союзническому долгу. И в рамках наших договоренностей мы получаем переток. Да, есть определенные ограничения, но если не было бы поддержки Российской Федерации в этом вопросе, ситуация была бы еще сложнее. Мы обсуждали эту проблему. Мы обсуждали, у нас находится в проработке несколько документов. Они требуют определенного времени, согласования позиции. Это межправительственное соглашение об инвестиционной деятельности российских компаний в Абхазии и межправительственное соглашение об инвестиционном проекте по аэропорту имени Владислава Григорьевича Ардзенберга. Я надеюсь, рассчитываю на то, что в ближайшие дни, там, может быть, 1-2 недели, окончательная редакция данных соглашений будет завершена. В рамках пресс-конференции Аслан Бжания сообщил, что в Абхазии будет создано Министерство энергетики и транспорта, так как эти отрасли требуют большого внимания. Да, такое министерство будет создано. И я знаю мнение определенного количества мнений депутатов и товарищей. Мы будем создавать такое министерство. Мы хотели бы сконцентрировать усилия органов исполнительной власти и органов законодательной власти на проблемах энергетики, транспорта. Проблемы транспорта. Это разве нормально, что у нас в таком состоянии находятся железнодорожные вокзалы? Они же разрушаются у нас. Что-то надо делать, правильно? Автомобильная дорога наша переполнена. В течение с 2016 года по настоящее время, да, с 2016 года, с 16-17 года в 2,2 раза увеличилось количество автомобилей, которые зарегистрированы в Абхазии. Летом, вы, если обратили внимание, у нас уже пробки. Наш мост через Гумисту, он тяжело со всем этим справляется. Надо изыскивать средства, надо находить деньги, надо все это строить. Аслан Бжания ответил и на вопрос о проделанной работе за время его пребывания на посту президента. Среди самых сложных моментов – борьба с пандемией и ликвидация последствий чрезвычайных ситуаций. Чрезвычайных ситуаций, в которых пострадало 1337 человек. Мы на это дело выделили 180 миллионов рублей. На борьбу с пандемией почти под 1 миллиард рублей. Безвозмездная материальная помощь нуждающимся гражданам, прямая адресная помощь. Такую помощь получили 7746 человек на сумму 628 миллионов рублей. У каждого была острая проблема. Значительная часть из них болели тяжелыми заболеваниями. Часть из них должны были оплатить обучение детей. Часть из них иную проблему имели. Это не предусмотрено бюджетом, это с разных резервный фонд президента и так далее. Подчеркиваю, хочу отметить, 7746 человек адресную помощь на сумму 628 миллионов рублей. И еще один вопрос, который для меня был очень важным, для меня он имел особое значение, сакральное значение. Это восстановление дома-музея Нестора Лакоба. В этом году, я надеюсь, мы эту работу завершим. Выдающегося государственного деятеля Абхазии. А что касается качества работы управленческого аппарата, есть куда расти. Есть министерства и ведомства, коллективы, работой которых я очень доволен.
есть коллективы, работы которых я недоволен. И такое есть. За последние годы существенно увеличен бюджет Министерства обороны. Ведется активная работа по повышению мобилизационной готовности вооруженных сил. Аслан Бжания также рассказал о предпринятых мерах по оптимизации штатов госорганизации, отметив, что сокращения коснулись и аппарата администрации президента. Потому как софинансирование, в том числе заработной платы основным категориям бюджетников, идет с Российской Федерации, есть план штатного расписания, да, которые работают правила в России. Мы этих правил придерживаемся, в рамках этого сокращаем. Есть недовольные люди. Ну, знаете как, тут модно и просто говорить, там, разогнал чиновничий аппарат. Слушайте, куда трудоустроить людей? У нас уволить человека – это колоссальная проблема. Это маленькая война. И не всегда победоносная для органов власти. Это маленькое такое сражение. Но если я не хочу говорить имен, не хочу говорить фамилии, у нас были люди, и есть пока еще люди, которые занимают должности по 30-35 лет. Президент ответил на вопросы, касающиеся борьбы с майнингом криптовалют, государственной программы жилища, здравоохранения и газификации. Гугу Савардания, Сария Кварацхелия, Рамок Камкия, Алексей Баструков, Заур Кварчия, Абхазское телевидение.